Всем привет! Сегодня я хочу вам предложить побывать внутри саркофага Чернобыльской атомной станции. Да, вы не ослышались. Действительно, мы увидим то, что сейчас творится на 4-м энергоблоке. И не надо сейчас вот сразу опускаться вниз в комментарии и писать: это все фейк, это невозможно, там нереальный уровень радиации. Я все прекрасно понимаю. Я вполне здравомыслящий человек. И поэтому сегодняшнее видео я буду вести совместно с человеком, который неоднократно был внутри саркофага, видел все, что там творится, и сделал подробное видео того, что происходит сейчас внутри разбушевавшегося 4-го энергоблока. И он готов вам сегодня все подробно рассказать и показать. Итак, я вам представляю бывшего работника Чернобыльской атомной станции, который был в самых горячих точках в свое время зоны отчуждения. И он сегодня нас проводит по этим местам, расскажет, как там и что там. Да, Саш? Постараюсь в более доступной форме. Саш, кстати, сколько раз ты был под саркофагом? Ну, давай, объект укрытия, да, мы все понимаем, но в народе он называется саркофаг, и так понятнее. Было время, когда я вел этот учет, а потом забросил. То есть настолько много, что ты не помнишь, да? Ну, раз 20, может. То есть я не считал. Но там же действительно очень высокий уровень радиации. Ну да, в зависимости от места, но от и до. Варьирует очень сильно. В тот период, когда мы ходили, это было от, грубо говоря, 100 миллирентген в час до сотен рентген в час. 100 рентген в час? Не милли, не микро, рентген, нет, да? Да, рентгены. В том же центральном зале, в разрушенном, фон варьирует от единиц до сотен рентген в час. Так, это для понимания, что безопасная доза считается в год до 2 рентген, причем это для работников станций, а для обычных людей до рентгена в год накопительная доза. Тут 100 рентген в час. Да? Скажи то волшебное слово, сим-сим, откройся, которое надо сказать, чтобы безопасно, как-то для здоровья, без всяких последствий выйти из таких помещений. Я в плане, как защищались? Главная защита, я считаю, это знание. То есть мы всегда боимся того, что нам неизвестно. Да. Ту же радиацию очень многие боятся, потому что просто понаслышке слышали, что это смертельно, это опасно, это вообще задница, и с этим жить невозможно. Но при этом все почему-то забывают, что Земля постоянно находится под радиационным облучением. Все-таки 100 рентген в час, это серьезно? Как Нет, это серьезно, конечно. Лучшая защита – это не свинцовые трусы. Да, я вспоминаю тех ребят, которые на крыше графит бросали, да, им одевали такой фартук 60 килограмм. Честно говоря, смотрю на эти кадры, мне жалко. Я разговаривал, когда готовил свою книгу к 25-летию катастрофы, я разговаривал с теми, кто туда лазил, самыми первыми, это осень 86-го, 88-й год, 7-й, 87-й. Я просто спрашивал: мужики, а вы вообще вот эти свинцовые фартуки, там, вот это вот, таскали на себе? Я смотрели всегда и говорю: Саня, ты что, это ж тяжело. Но они сами по 60 килограмм некоторые весят, да? Вот. И я прекрасно понимаю, потому что почему они их не одевали. Лучшая защита, еще раз повторяю, это время. Чем ты меньше находишься в поле воздействия радиационного излучения, тем меньше ты получишь. То есть без фартуха быстрее просто ты быстрее пробежишь. Плюс фартук – это тяжело. У тебя затруднено дыхание. Оно более глубокое. Отдышка. Ты нахватаешься этой пыли, несмотря на этот респиратор. Вот эти лепестки респиратора 86-го года, это фиговый листочек. Он спасает только при... Вот мы сидим, и вот в этом в нашем спокойном положении, 70-60% он может задерживает, задерживает. Частиц. Чем интенсивнее мы начинаем дышать, тем его способность защищать резко падает. У очкариев, как я, это я сейчас без очков сижу, а так очки одеваешь, лепесток, как бы плотно ты его не прихватывал, запотевает. Очки потеют практически моментально.
И встает, вопрос всегда у меня вставал. Или я в лепестке, но запотевшими очками я ничего не вижу. И черти куда можешь ступить, и нарваться, да. упасть, и поломаться или еще чего-нибудь. Вот. Или я без лепестка, спокойно, быстро, раз, два. Ну, так что, ты прям без лепестка туда заходил, ты хочешь сказать? Чаще всего, да. О, Боже. Не, ну смотри, мы выбирали время еще для походов, это осень, поздняя осень, зима и ранняя весна. Когда, естественно, немножко затухает, да? Морозы, температура ниже, ты не так интенсивно потеешь. Температура комфортная для походов. Воздух чище, пыль вся осела, прибила или замерзла ее. Поэтому очень даже комфортно, и я, ну, по крайней мере, себя чувствую великолепно. А те костюмы, которые вы одевали, эти они костюмы защищают? скорее, они защита от бета-загрязненности. От гамма они не защищают. Да. Вот. Но страшнее, ну как страшнее, опять же это слово такое дурацкое, хуже, если ты заляпаешься бета-загрязненностью. Отмываться потом будешь, это шкуру сдирать придется. Поэтому вот французские вот эти тавики изумительно классные, особенно вот белые. Он легче, чем желтый. В желтом тело не дышит. Вот. А белый тавик, он дышит. С этой стороны он гладенький и плотненький, а с той стороны комфортно, да, и он от тела уходит шар. В 1988 году, когда я первый раз пошел, основная защита была это двойной ХБшный костюм. Ой, боже мой. Вот. Потому что шортнешься где-нибудь, просто шортнешься по стенке, и эти два костюма просто выбрасываешь потом. И сколько вот за один такой поход получал дозы примерно? Ну, официально, если с дозиметром шел. С накопителем. Да, я думаю, о дозах лучше вообще не говорить. Ну зачем? Зачем пугать народ, шугать вот это вот дозами? Ну, знаешь, когда я только начинал, так будем говорить, ходить в объект, надо сказать, я сразу, как только устроился в мае 1988 года, у меня была мечта, цель, ну, сумасшедшая, конечно, да, но попасть вот именно в черту было. Господи, я туда рвался, мне горелось. Ну как же так, я же дозиметрист, блин, а там весь спектр радиационного излучения, всевозможные поля можно померить. Ну это же просто калантайк. Это... Круто, да. В конце концов, мне удалось уговорить хорошего своего друга Валерка Шунгуров. Он меня взял своим напарником. То есть по одному ходить стрёмно, вот честно, стрёмно одному ходить. Ну мало ли что может случиться. Всегда вдвоем. Вот. Ну вот он меня взял с собой, и я осуществил свою мечту, попал туда. Ну это было, конечно, эмоции, жах, да. В жах в хорошем смысле слова, если так можно сказать. Вот. В ту пору еще, до конца 90-х примерно, на отметках центрального зала, 35-я и выше, чувствовался запах озона. Это о чем говорит? Это говорит о высоких полях радиации. Воздух ионизируется с образованием озона под воздействием очень мощных полей радиации. Это порядка около 1000 рентген в час. Воздух ионизируется и пахнет весной. Нет, серьезно, запах. Грозой, да? Да, запах просто обалденный. Там. Оно же, наверное, еще опьяняет немножко как-то, да, такой вот эффект хорошего настроения. Я не знаю, но потом это, естественно, где-то вот в конце 90-х и 2000-х уже все, поля упали. Что мне особо запомнилось еще из походов, один раз Валерка меня повел в операторскую РЗМ, разгрузочной машины. Это там, откуда разбивали стекло, чтобы заглянуть в центральный зал. Но оказалось, что за этим стеклом со стороны центрального зала лежит мостовой кран центрального зала, и он перекрывает полностью. Вот. А окошечко это состоит из, по-моему, 6 или 7 больших блоков освинцованного стекла, где-то сантиметров 10 толщиной. По-моему, 7 даже, да. Вот.
То есть вот эти все стекла разбивали, Да, я поняла. и всю эту груду, то есть часть что-то туда выпала, а основная масса этого вся стекла Сюда. Ага. валялась под этим окошечком. Вот он меня туда привел, говорит, свет выключай. Выключили свет. Естественно, темно. Ну, да. Глаз выколи. Вот. И он в этот момент шевелит ногой эту груду стекла. И что? Светится? Там такие молнии, такие искры. Там не просто искры, а вот такенные молнии под ногами у тебя с шелестом, с таким с треском. То есть статическое электричество настолько там накапливается за счет радиации. Вот. На этом стекле это просто, блин, это чувствуешь. Впечатляюще. Потом можно сравнить себя с Зевсом, громоверсом. Ты стоишь ногой так пошевелил, и молнии во все стороны побежали. Точно. Саш, я знаю, ваша группа записала видео того, что там находится сейчас внутри саркофага в шахте реактора, да, что происходит. Мы можем сейчас посмотреть это и прокомментируешь, что есть что. Значит, видео это в основном из последних походов. Где-то, скажем так, последняя запись это 2010 года. А одна из первых, по-моему, 4-й или 5-й, что-то такое. То есть записи делал Сергей Кошелев, он видео всегда снимал, я снимал на фото. И поэтому у него в кадрах иногда фигурирую я. Ну, это как раз перед центральным залом. Вот это вот центральный зал. Вот это Елена, вот это штанга-игла, которую забрасывали с вертолета. Это бассейн Барбатер, который за стенкой центрального зала. То есть стен центрального зала нет. А они минуточку 90 сантиметров. Вот это... Это технологические каналы. Технологические каналы пустые, есть с твелами, то есть с ТВСами. Вот. Ну вот это шахта, это плита Елены, обратная сторона ее внутренняя. Это так называемые волосы Елены, там тоже ж придумали романтики. Волосы Елены состоят из технологических каналов. Ну вот это кусочек ТВС. Уже слоем. А это же делали периодически пылеподавление специальными растворами, да. Ну вот кусочек, технологический канал, ТВС, графитовый блок, кусок, все в куче лежит, рядышком. Графитовые блоки там разбросаны буквально по всему залу. Особенно много их у восточной стены, туда ближе, где труба. Ну вот, технологический канал и видно хвостовик ТВС. Это свежее топливо. Вот это? Да. Это восточная стена, и там как раз таки была развеска свежего топлива. А это выходим из зала. Почему все красное такое? Это от пылеподавляющего раствора. Балки B1, B2, центральный зал вот там. Ну вот сейчас как раз будет операторская, где мы были, где осколки стекла. А они такие черные, буро-коричневые, опять же таки от радиации. Ну вот это куча. Куча чего? Стекла. И вот стекло. Это то, про которое ты рассказывал. Да. Вот плита Елены. Это ее как бы внешняя часть, а там внутренняя, шахту реактора. Это тоже технологические каналы, уже без топлива, это по управлению. Ну, это один из проходов. В центральный зал можно попасть разными путями. Самый менее затратный, дозозатратный, это вот по завалам спускаться, вот там, где я в начале кадра стоял. Вот. А самый дозозатратный, это вот через эту дырку, там сразу на завалы отработанного топлива, ТВС попадаешь, там, ну вот
тут, где сейчас, откуда Сергей снимает, пар, это пар. Это откуда? Это он дышит, оператор дышит. Понятно, я думала, откуда-то еще там есть. Ну вот, рваная ТВС-ка. То, что изображение снижит, это радиация, да? Да. Вот. Ну вот здесь порядка от нее в полуметре где-то около 200 рентген. Рентген, да. Да. Это куда ты лезешь? Это уходим. Это я выхожу. Боже, это такими путями. Вот. Как я говорил, лучшая защита от радиации – это время, расстояние. Чем быстрее ты передвигаешься, чем больше у тебя расстояние от источника, тем лучше. Вот. Ну и говорю, мы старались ходить в зимнее время, поэтому изморозь вот это вот блестит на стенах. А что в это пакете? изморозь. А это запасные перчаточки на всякий случай, резиновые, ХБшные перчаточки, салфетки на всякий случай. Я думала, вам, может, для исследований что-то нужно было с собой носить. Нет. Опять же, ту же вспышку с собой носить не в руках, а в пакет удобнее. Салфеточки один раз очень даже пригодились. Это потом расскажу. Вот. Это что? Это у слоновой ноги в 217 коридоре. Слоновая нога сейчас вот. Вот она. Что это, расскажи, чтобы люди понимали. Топливосодержащие массы. Лавообразная топливосодержащая масса. Нет, это не слоновая нога, это рядом с ней. Вот. Она разрушается. Вот в таком состоянии там железо, оно вообще трухлявое. Заденешь его и рассыпается в прах. А вот остатки слоновой ноги. Раньше она была очень твердая, да? Ее невозможно было отколоть вообще кусочек. Стреляли в нее по-разному. Кто-то говорит из Калашникова, кто-то из карабина, но неважно. Важно, что в нее стреляли, чтобы отколупнуть хоть кусочек. Сейчас она просто разваливается. Ее пни, она... Ну, я так думаю, да. Достаточно ее пнуть и развалится. А, это что за сосульки такие сверху? Ну, соли всякие. Там же пока... То есть был период, когда укрытие достаточно сильно протекало до его первой герметизации. Вот. Но все равно влага попадала туда. Так вот, салфеточки мне один раз очень даже сильно помогли. Дело в том, что иногда приходилось каски одевать, опять же, для тех же записей. Каски я не люблю носить. Каске нужно привыкнуть и уметь в ней ходить. Вот чувствовать это расстояние, которое добавляется. Да, иначе можно за что-то как раз и зацепиться. Я постоянно все, что над головой, я постоянно к этой каске цепляю, бился, и мне безопаснее ходить было без каски. Вот. Но в тот раз я был в каске, и самой каской зацепил кабель над головой, и с него капелька конденсата, так будем говорить, вот, капнула мне на очки, на дужку очков. Вот. И, как это говорят, успел боковым зрением увидеть, что что-то там как бы летит, и успел глаз зажмурить. Но на глаз брызги-то попали все равно. И я за этим зажмуренным глазом, как пират, вылажу, я говорю, капец, вода на лицо попала. Не знаешь же, черт тебя знает, что за вода. Вот. Естественно, перчатки все снимаешь. Вот тут и пригодился этот запас запасных перчаток. Потому что если там один раз перчатки снял, второй раз уже их не оденешь. Понимаю. Вот. А под резиновыми перчатками ХБшные перчаточки. Этими перчаточками уже в пакетике достаешь салфеточки, очечки протер, глаз протер, все. Естественно, когда пришли, первым делом сделал замер в нормальных условиях, так будем говорить. Слава богу, все обошлось, все было чисто, все было хорошо. Все нормально. Да. А что за страшная история была, после которой тебе пришлось волосы обрезать? Я слышала такую. Подстричься, да. Вот это как раз мой первый поход тогда с выдержкой. Он мне тогда сразу сказал: одевай двойное нижнее, двойной ХБшный костюм. Вот. В ту пору я был
почти такой же лохматый, как сейчас, но меньше, но лохматый. Вот. И он мне, ну, я чепчик нацепил по уши, он говорит, волосы убери. А я как-то так легкомысленно к этому отнесся, думаю, а что, ну, я же нигде головой тереться не буду, что за фигня, волосы еще прятать там, вот, ну, впадло было, так будем говорить. Вот. Ну, потом, правда, конечно же, пожалел об этом, когда мы вернулись. На щите пацаны давай обмеривать. Естественно, первый слой ХБшного костюма мы там оставили, выкинули, но это тоже потом поменяли. Вот, переодевались полностью. А на волосы там, это что-то там-то зашкалило. Цифры я не помню, конечно. В общем, пришлось прямо на станции урезать. Да, мужики тут же поражались меня, ножницы нашли какие-то там заскорузлые. Ржавые, да? Ну, вот. И в пакетик эти волосы пообрезали мне по самые не хочу. Вот. В пакетик их собрали, и я отнес их в контейнер с радиоактивными отходами выбросил. Но надо сказать, вот тот первый мой поход, это был первый для меня урок, что с объектом укрытия нельзя, то есть к нему нельзя относиться запанибратски. То есть объект укрытия надо уважать и применять максимально возможные средства для собственной защиты и необходимые. Чем-то можно, конечно, пренебречь, но нужно понимать тот риск, который за этим может последовать. Да. Если ты этого не понимаешь, то лучше вообще туда не соваться и не лезть ради того, чтобы потом пяткой в грудь себе стучать, ой, я там был. Ну ничего. Саш, я знаю, ты 20 лет проработал на станции. За это время радиация меняется вот, и на территории, и внутри саркофага? Да, конечно, конечно. Уровни радиации в укрытии упали на порядок, это как минимум. То есть период распада цезия 30 лет, с небольшими с копеечками. То есть там, где было 1000, но на порядок меньше. Сотни, да? Уже сотни, да. Я просто слышу столько разных пугалок, рассказывают, что там и в какую-то реакцию с бетоном уже входит это остатки топлива в реакторе, и это может привести там, в какому-то второму Чернобылю. Основная опасность, то, что фон падает, с одной стороны хорошо, но это не преуменьшает нисколечко самой опасности. А в чем опасность сейчас заключается? В пылеобразовании, в разрушении. Та же топливная масса, вот слоновая нога, которую я показывал, она разрушается. Она разрушается буквально в пыли, в прах. Там, вот, кстати, если на уровне центрального зала воздух достаточно чистый, то есть там ничего не плавает, никакой пыли, вот, то в 217 помещении там в воздухе просто стоячая пыль висит. И вот как раз и с пылью эта пыль, естественно, она же не просто вот пыль стер, это радиоактивная пыль, и там запросто, где горячих частиц может быть немерено. Вот. И опасность-то как раз в том, что разрушается не только топливно-содержащая масса топлива, топливо, которое было в ТВС-ках и все еще в центральном зале находится, вот, то, что мы видели, да, ТВЛ, канальчики, там же уран. Оно же тоже разрушается в пыль, и вся эта пыль куда-то девается. А куда она девается? Она там вся скапливается. Саш, очень спорный вопрос тоже от разных специалистов, которые говорят, что они тоже были вот именно внутри саркофага, заглядывали в эту шахту реактора, и они утверждают, что топлива нет, оно все вылетело во время взрыва. Ты там неоднократно был. Скажи конкретно, оно там есть или шахта нет? реактора пустая, да. Шахта пустая. Шахта пустая. Топливо разбросано по центральному залу. Часть топлива расплавилась и вот в топливно-содержащей массе. Когда они бурили скважины, максимальная концентрация топлива была под шахтой реактора в 305-м помещении. Они туда одну скважину, по-моему, только успели просверлить, пробурить вернее. И там порядка 10-15% было топлива. Так сколько в итоге вылетело? Основная масса осталась все-таки? Спорный вопрос очень. По оценкам того же Курчатовского института, который они делали на основании несколько сотен проб по плутонию, они брали из вылетевшего, то есть они брали грунт вокруг станции и по следу, где прошелся, так сказать, след чернобыльский. Вот. По их оценкам вылетело порядка от 3 до 7%.
3-7, ну то есть 95 где-то осталось. я слышу такие утверждения, что там 90 вылетело. Да. Вот. Судя по тому, что не только я видел, но и некоторые сотрудники Курчатовского института, которые не согласны были с этой оценкой. Я думаю, что там осталось порядка 60 где-то процентов, 50. Ну так, на глаз, да? Да. Судя по тому, как центральный зал, он практически весь завален. Ну, скажем так, почти весь. Вот. Ясно, ясно. И потом, это то, что сверху видно, а то, что под самими обломками, то есть там отметка пола центрального зала 35 метров, а мы ходим же по навалу, метров 10, наверное, всей этой строительных конструкций и всего, что навалено. Саша, я слышала такую чернобыльскую сплетню по поводу того, что один из дозиметристов в свое время решил себе сувенир из подарки прихватить. Ты знаешь по поводу этого, что это за история была? И действительно, это что-то такое ценное было, что стоило рисковать здоровьем ради этого? Это в период, вторая половина 90-х, купоны-карбованцы, в экономике черти шо, инфляция галопирует, зарплат нет, денег нет. И одни ребята, на них как-то кто-то вышел, там, захотели, им понадобился уран, топливо. Для каких целей, не знаю. Вот. И, естественно, суммы сделок я тоже не знаю, но они им что-то предложили. Вот. И ребята решили подзаработать, да? Да, и ребята решили, вот же, что, вот тут рядом у нас же валом всего лежит. Валяется. Бесхозного абсолютно. Вот. И я это место совершенно случайно нашел в центральном зале, где они пилили, но они пилили причем свежее топливо, которое в реакторе не было. Поэтому, оно даже как источник радиации, если кому-то хочется навредить, насолить, оно не годится для этих целей. На нем, природный уран, даже обогащенный, свежее топливо порядков, у него фоновое значение у свежего топлива. Да. Оно не радиоактивно. Вот. Химически оно может быть, еще какую-то опасность представляет. Использовать его как источник, чтобы кого-то переоблучить, а тем более для создания какой-нибудь там атомной бомбы, категорически нельзя. Вот. Это прелюдия. Я нашел это место, где они пилили. Прямо ножовка там или и что-то ножовка лежит, валяется тут же, которую они пилили. Часть они вынесли с 4-го блока и, как потом оказалось, спрятали мешок под одним из строительных вагончиков строителей. Вот. Что-то у них... на тот период где-то они спалились, где я не знаю. Вот. Но они пошли на сотрудничество с властями, они сдали тех, кто им заказывал. То есть часть они все-таки вынесли в какой-то баночке, там из-под кофе, по-моему. Вот. Их там условно осудили, один потом взят на поруки, и парень сглупил по молодости. Понятно, да. И по бедности, наверное, да, когда действительно все. Сам по себе, классный парень был, и грубить жизнь ему не хотелось. А то, что под строительным... Вот. А там это то, что они не успели вынести. Осталось лежать, да? Да, и это нашли через несколько лет при обходе, снимая картограмму территории. Где-то фонит, да? Да. И нашли эти. Вот. А вообще, когда внутри были, возникали ли какие-то непредвиденные ситуации? Какое-то ЧП, что-то когда срочно надо было действовать, принимать решения? По первости, из первых походов, это конец 90-х, бывало, что фонари садились. То есть под воздействием радиации, радиоактивности очень быстро аккумуляторы садятся. И он проверяешь перед выходом, все нормально горит, да? То есть он гаснет не вот так, постепенно там. Резко, да? Он и схлопнулся. И все.
Вот. Так там же кромешная тьма. И один раз, да, по сути дела, из 210-го помещения по распределительный коридор мы выбирались практически на ощупь. Спасает в такой ситуации знание, опять же, знание. Главное оружие, главная защита – это знание. Как в школе говорили. Да. Знание географии, то есть не паниковать, на корточках, на корячках, сразу прикинули, где, куда нам нужно топать, в какую сторону. На ощупь, чук-чук, где тут двери должны быть, где труба, где проход, где угол, где потолок. Сориентировались, Да, и вылезли, да? Выползли. А вообще, что вы там делали? С какой целью проникали в укрытие? Основная цель – это информация. Сбор информации, понимать, что там происходит, в каком виде оно там находится. Исследование вообще Да, всех да, процессов, да. которые там находятся. Потому что вот если бы мы в 7 или 8 году не сходили к слоновой ноге, никто бы знать не знал, что она рассыпается. Так, Саша, можно личный вопрос? Да. Как здоровье? Ну вот, скажем, по сравнению со сверстниками, которые не были никогда в Чернобыле, в зоне Ой, отчуждения. это все очень индивидуально. Но мне, видимо, повезло с генетикой, потому что воздействие излучения на организм, оно очень индивидуально. Если отравление практически на всех действует одинаково, химическое отравление, Да. вот, ожоги и все прочее, то воздействие радиации, оно очень индивидуально. Тут много факторов сказывается. И личное здоровье, состояние, генетика, как ты потом питаешься, какой образ жизни ведешь. Поэтому я не хочу сравнивать себя со сверстниками, потому что я не знаю, какая жизнь у них была и почему они выглядят так, а я так. Ну, скажем, возрастной вариант нормы, да, пример? Да, я всегда говорю, что у меня тот же список болячек, который присущи среднестатистическому мужчине, которому под 60. Под 60. Да, мне 59 в этом году будет. Вот. То есть чувствую себя отлично. Да и на тот период я особо-то никогда не страдал. Почетный донор, кровь ходил сдавать. Вообще классно. Ну, в общем, Вот. я тебе искренне желаю, да, чтобы эта тенденция сохранялась, чтобы здоровье всегда не подводило. Вот. Ну, Саш, огромное спасибо за все, что рассказал. Мне кажется, это очень интересно было и познавательно узнать всем, потому что вот эти пугалки радиации, они настолько активно пропагандируются у нас. Нет, радиацию надо уважать. Да. Что-то такое. Ну, радиация рознь. С помощью радиации раковые опухоли лечат, и с помощью нее можно и заработать раковую опухоль. То есть я не говорю, что это все фигня, но как в любом деле, с этим нужно уметь обращаться. На этой позитивной ноте заканчиваем. Всего доброго, спасибо. Да, счастливо.